Я как тренер очень рад тому, что мы действительно подписали этих футболистов. Мы за ними следили, мы смогли все-таки заключить с ними полноценные долгосрочные контракты. И я уверен в том, что в ближайшем будущем это будут игроки стартовой обоймы, они помогут нам в решении тех задач, которые стоят перед нами. И тот небольшой период времени, который они провели с нами, это доказывает, что ребята хорошо влились в коллектив. И в дальнейшем только будут расти и прогрессировать как футболист. Расскажите, пожалуйста, как вас приняли ребята в команде, что уже за это время, как общались. Ну вроде приняли нормально. Не жалуюсь. Все не стараюсь поддерживать какие-то хорошие отношения, там, дружеские, рабочие на поле. То есть ну, стараемся чтобы все было хорошо как в быту так и на поле вот на поле как с ребятами я многих ребят знаю и причем очень близко О -о -о. многих знаю и так пересекались с, с многими на футбольных полях и, то есть то есть все нормально вроде как проходит нормальная адаптация хороший коллектив хорошо принял очень понравилась здесь хорошая атмосфера, хорошее отношение в коллективе. И так же самое и коллектив можно назвать и тренерский состав, и весь персонал, вплоть до массажистов, врачей. Поэтому все супер. Все в процессе. Налаживаем какие-то игровые связи, какое-то понимание, философию понимаем тренера потихоньку. Все в процессе. Мне все сподобалось. Ну, і як в биту, як на тренувальному полі, як ну, взагалі. Всі до мене добре відносяться. Нема нічого негативного. Одні позитивні емоції. Як на полі налаштовувати ну, ось футбольні зв'язки? Ну, я не так довго в команді, приблизно два тижні. Ну, стараюсь прислуховуватись до тренерських. Підсказок до футболістів, що вони мені підказують, ну, І виконувати. Все. Команда хороша, все на позитиві, все подобається, і то, що так, мене трохи підкосила травма. Я вже більше трьох тижнів не працюю і зараз стараюся відновитися, щоб... Бути в колективі, працювати і разом з командою досягати позитивних результатів. Команда дуже хороша, хороший колектив, тренер дуже хороший, цікаво буде попрацювати з ним, тому все хорошо.